нарисовать не надо? Да. Поехали. Здравствуйте. Мы выложили кирпичную печь-камин, лежанку с отдельной топкой. И на втором этаже точно такая же печь-камин с отдельной топкой, стоящая одна на другой. Задача была поставлена, чтобы это все топилось одновременно, 3 изделия. А варианты могли бы быть или последовательная система, то есть что-то топится одно, или печка с отдельной топкой, или печь-камин, или второй этаж. В данное время, вы видите, топится у нас 2 изделия. То есть в зимнем режиме топится печь-камин, который мы регулируем все режимы задвижкой. Если мы откроем ее, это будет у нас каминный режим, и мы можем открыть стеклянную топочную дверцу и посидеть у открытого огня, погреться лучистым теплом камина. Переключить на зимний режим, значит, надо ее закрыть задвижку регулировочную. И дым уже пошел по газоподу. То есть очень просто. Подается воздух, кислород поддувальной дверцы, которая находится у нас внизу. Имеется жалюзи. Включаем минимальную подачу воздуха, кислорода минимум. Значит, было предложено несколько вариантов. Один из вариантов это духовка. Второй вариант это сушильная камера и хлебопечь можно было бы предложить, то есть еще небольшую топку, в которой можно было бы готовить в чугунке картошечку, мясо, то есть русские блюда. Заказчиком было выбрано духовой шкаф, который быстро нагревает помещение. Ну и также можно приготовить хлебобулочные изделия. Имеется у нас задвижка, основная задвижка с левой стороны, которая после полной протопки печи мы ее закрываем, и тепло находится в самой печи. Правее у нас находится лежанка, кирпичная лежанка с отдельной топкой. То есть здесь все очень просто. Дымоходная система была сконструирована таким образом, что она нагревается, вся площадь лежанки нагревается одновременно. И с правой стороны у нас задвижка, это задвижка только для кирпичной лежанки у нас, где уже уже пользуются лежанкой, как мы видим, уже греются и спят на ней. И сейчас пройдем на второй этаж. Посмотрим конструкцию второго этажа печи камина.